С приходом весны река Сосыка забурлила. Из-за непрекращающихся дождей уровень воды реки заметно поднялся. Водопропускные шлюзы, обеспечивающие дополнительный и аварийный сброс воды из водохранилища, работают на полную мощность. За их уровнем ведется круглосуточное наблюдение и контроль со стороны службы спасения и отдела по делам ГОЕЧС, администрации района. На сегодняшний день 6.60 по балтийской системе измерения водной глади уровень допустимый уровня воды на нашем водохранилище 680 вот, и уже критический 720. Данный уровень воды в реке пока не вызывает опасений, однако весна непредсказуема, а значит необходимо принять все меры по недопущению подтопления как в северо-восточной части жилой зоны станицы, так и на автомобильной дороге Староминская Кущевская. Об этом идет серьезный разговор на районной комиссии по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций. Нам сегодня решение о начале. Руслоочистительных работ по русловике от улицы Петра, до моста, который идет по краевой дороге у нас страхамилов на кущевскую сторону Канеловской. Ну и дальше. Председатель комиссии по гражданской обороне и чрезвычайным ситуациям Владимир Горб дает поручение всем оперативным службам района. Так Управление архитектуры и градостроительства изготавливает смету на выполнение работ по углублению русла обводного канала, после чего Староминский рыбхоз незамедлительно начнет очистительные работы. Это позволит увеличить пропускную способность канала и тем самым избежать чрезвычайной ситуации. Также внимание членов комиссии обращается и на противопожарную безопасность, так как участились случаи возгорания сухой травы и камыша вдоль русла реки. Любовь Сайпушева, Дмитрий Цегикало, факты и события.